Всем привет! Вы смотрите YouTube канал «Хочу попробовать». Рабов нашел. Нашел рабов, короче, стройка продолжается. На самом деле приехали братаны мои помогать. Так приятно. Спасибо, мужики. Больше не приедут. Ну да, я знал, что у меня есть только один шанс. Вот пришлось им воспользоваться. Говорит, приезжай, шашлыки пожарим. На шашлыки ж нужно заработать. Да, надо ж мясо где-то взять. На, помахай. Пашка привез мясо. Заработал. Ну вот таким образом весело, дружно, задорно выкопали под фундамент яму. Сейчас его утрамбовываем. Потом выставим, вот уже доски приготовили, опалубку и будем заливать. Заливать будем вот на такую мембрану. Фундамент под камин должен быть отдельным от фундамента дома. Желательно, чтобы демпфер в виде пенопласта, пеноплекса, который позволяет играть с фундаментом. Такая мембрана нам понадобится для того, чтобы увеличить площадь соприкосновения с поверхностью. Чем больше соприкосновения, тем больше несущая способность будет нашего фундамента. Ну вот, делаем. Вот так получилось две сетки. Начинаем заливку. Первая мешалка уже у нас на месте.
Арматура у нас десятка, шаг примерно 15 на 15. Это максимальная ячейка. Защитный слой снизу, защитный слой сверху. Вот такой используемый пластификатор с морозными добавками, потому что по ночам уже нулевая температура. Мы продолжаем заливку. Вот солдат его. Поснимай, да. Ну вот уже стемнело, последняя мешалочка, разравниваем и можно отправляться домой. Вот и все. Закончили заливку, разровняли плоскость. Надеюсь, морозы будут не сильные, наша противоморозная добавка сработает и бетон наберет свою силу, как положено. Так что всем, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Спасибо за просмотры. Всем пока.